Да, Иисус ответил на их молитву, но удивительно, Иисус не похвалил их, а наоборот укорил. Он сказал: где ваша вера? Нормально? Ваш крик о помощи был наполнен страхом. Вы боязливы. А там, где есть страх, напрочь будет отсутствовать вера. Иногда наши молитвы «Help me, God!» «Помоги мне, Господь!» СОС. Друзья, не всегда наша ответственность во время шторма молиться Господу, чтобы Он действовал. Есть ситуации, вот почему нам важно иметь отношения с Богом. Но в большинстве случаев не всегда наша ответственность во время шторма, источником которого является дьявол, это молиться Господу, чтобы Он действовал. Когда источником шторма является дьявол, наша ответственность действовать, а не просить Господа. Наша ответственность действовать, а не просить Господа. Я сейчас расшифрую вам все. Большая часть сыновей и дочерей Божьих пытаются заставить Бога разрешить их проблемы на земле и утихомирить шторм. Но чаще всего это наша ответственность изменять обстоятельства и повелевать штормам утихнуть. Услышьте меня. Большая часть сыновей и дочерей Божьих, я уже убедился здесь даже, пытаются заставить Бога разрешить их проблемы на земле и утихомирить шторм. Но чаще всего это наша ответственность изменять обстоятельства и повелевать штормам утихнуть. Я говорю, друзья, о тех моментах, когда приходят штормы. Мы должны провозглашать Слово Господа и смотреть, как небеса по нашему Слову вмешиваются в ситуацию. Я хочу поднять планку просто. Матфея 18:18. Я уже приводил это место Писания. Это слова Иисуса Христа. Он говорит: истинно говорю вам, что вы свяжете на земле, то будет связано на небесах. Чему вы разрешите быть на земле, то будет разрешено и на небесах. О чем это мне лично говорит? Очень часто мы ждем движения небес. Но Иисус говорит: небеса ждут вашего действия. Небеса ждут вашего движения. Друзья, послушайте, верующие в Иисуса Христа, небеса ждут провозглашения наших слов, провозглашения веры в ситуацию, которая пришла в нашу жизнь. Вы понимаете? Небеса ждут для того, чтобы пришло решение. Исайя 44 глава, 26 стих. Который утверждает, здесь говорит, который, то есть Бог, утверждает слово раба своего. И дальше что написано? И приводит в исполнение изречение своих посланников. Вы понимаете? Это власть сыновей и дочерей Божьих, которые ходят с Богом. Это наша с вами власть. Изменять обстоятельства через провозглашение в вере Слова Божьего. Вы понимаете? Который утверждает слова раба своего и приводит в исполнение изречения своих посланников. Бог ждет, когда мои сыновья и дочери начнут провозглашать в вере со властью мое слово в штормы и в ситуации, которые дьявол поднял в их жизни.
Вы понимаете, Бог ждет. Мы ждем Бога, думаем, а Бог говорит, нет, это я вас жду. Чтобы не было, что в самый последний момент спасательный круг брошен. Бог хочет поднять нас на новый уровень веры и власти хождения с Богом. И еще один пример, когда Бог говорит, не молись мне, а действуй. Моисей, Исход 14 глава. Исход 14 глава. Вы помните историю? Бог вывел с чудесами и знамениями народ израильский, и они выходили и обобрали весь Египет. Вообще не обобрали, Египет добровольно отдал все это все. Они говорят, нате вам деньги, нате вам золото, серебро, только, пожалуйста, выходите. Уходите, уходите. И они отдали все. И они вышли, были счастливы, радостны, там вообще все было классно. Но опомнился фараон, собрал всю армию, колесницы и погнался за ними. И вдруг они идут. Иногда рано праздновать победу, когда враг твой еще жив. И они идут и смотрят облако, пыль, смотрят конница сверхдержавы, Египетской империи за ними. А впереди Черное море, то бишь Красное, а сзади армия фараона. Кто виноват первый? Скажите, кто всегда будет виноват в церкви? О ком больше всего говорит? О ком вы говорите и судите на кухне? Вот это он неправильно той сестре сказал, а вот он нет, а он неправильно проповедует, а он не то учит, а тот сказал это, а тот сказал... Кто всегда будет неправ, друзья? Тот, кто ведет. Наверное, он что-то не то. Да он же несовершенный. Да он же что другое, третье, четвертое. Да может он не услышал. Да может быть то другое. Да он не понимает, может. Да ну что, он же человек тоже. Это слышал и продолжаю слышать это все. Сразу отметается призвание, помазание, все отметается. Просто опускается на уровень. Он же такой же, как и мы. Поэтому виноват всегда будет лидер, тот, который ведет. Всегда будет виноват. И этот весь груз падает на Моисея. Моисей, ты нас вывел для того, чтобы погубить? Что нельзя было умереть там? Зачем нам вот эти? То есть уже вы понимаете, благословение золотом, серебром, процветание, все забылось. Все благословения забылись, все чудеса забываются. Новая опасность, вот виновник. Расстрелять. И они приходят к нему. Моисей говорит, ребята, ну я верю, что Бог нас привел сюда. Куда? Сзади армия фараона, которую убить. Впереди море, чтобы утонуть. Куда? Моисей идет к Богу и начинает молиться. И не просто молиться, потому что это вопрос действительно жизни и смерти. Потому что Бог сказал ему, что ты вопиешь ко мне? То есть вопить, это значит не просто, Господи Боже, помилуй меня, раба грешного. Там просто вопрос жизни и смерти. Он просто упал на лицо свое и кричал, Господи, сейчас меня просто в клочья разорвут. И если не египтяне, то мой народ точно просто, которого я люблю. И он молился какое-то время. И смотрите, 15-16 стих. «И сказал Господь Моисею, что ты вопиешь ко мне? Скажи сынам Израилям, чтобы они шли. А ты в это время подними жезл твой
и простри руку твою на море, и раздели его». Вот интересно, не Бог разделял море. Моисей, он простер жезл, и наверняка он сказал: «Море, разделись». И когда он сказал, ветер начал дуть. Небеса ждут провозглашения, изречения сыновей и дочерей Божьих, когда они говорят слово в вере и со властью. Что ты молишься? Что ты вопиешь? Скажи народу: пусть идет. А ты возьми жезл и скажи морю: расступись. Хватит молиться. То есть один из примеров, где он говорит: не молись, действуй. Вы понимаете, где Бог сказал: хватит молиться, не молись. Вообще не молись. Друзья, если мы оказались посреди шторма, вот послушайте меня, если мы оказались посреди шторма, который послал дьявол, это значит, что Бог приготовил нас к этому шторму. Он не будет оберегать нас от штормов. Но если так получилось, что вы оказались в этом шторме, это значит, что Бог приготовил вас к этому шторму. В нашем арсенале уже есть все, чтобы запретить этому шторму и повелеть ему утихнуть и перестать. Просто нужно, знаете что? Остановиться, посмотреть назад. Нам нужно посмотреть и вспомнить слова, которые Господь говорил нам до шторма. Откровение, которое Дух Святой открывал нам. Чудеса, которые Господь уже творил в нашей жизни. Друзья, во время шторма, как правило, практически невозможно услышать Господа. Потому что эмоции, вы никуда их не денете. Диагнозы, обстоятельства, вещи, которые приходят, слова, то, другое, потрясение, вы не можете во время шторма. Если вы когда-нибудь были во время, даже у нас, на реке, во время шторма, вы не можете просто нормально тихо разговаривать. Вам нужно орать, чтобы вас услышали. Даже на берегу, когда вы во время шторма стоите, там ветер, волны, вы уже тихо не говорите, как спокойную, да? Вам нужно кричать. Поэтому на самом деле во время шторма что-то услышать от Бога практически нереально. Потому что эмоции, информация, вещи разные, они будут просто, вы будете в растерянности. Поэтому нужно успокоиться и посмотреть назад, что Бог говорил вам до того, как все это произошло. Вспомнить все чудеса, которые Бог творил в вашей жизни. Откровения, которые Дух Святой говорил в вашу жизнь. И просто стать во время шторма на все это своей верой. И начинать провозглашать в вере и со властью, как сыновья и дочери Бога, слова Господа. И повелевать этому шторму утихнуть. Молиться нужно до того, как шторм пришел. А во время шторма надо действовать. Вы понимаете? Иметь отношение с Богом нужно до того, как придет день злой. Ефесянам 6 глава, 13 стих. Апостол Павел говорит, что у нас есть битва, духовная битва. Он говорит, для этого примите все оружие Божье, дабы вы могли противостоять день злой и все преодолевший устоять. То есть до того, как придет день злой, вы должны научиться ходить,
одеваться и облекаться в Божье оружие. Когда придет день злой, тревога или еще что-то, вы не знаете, где ботинки, где оружие, где что, куда, там все, там уже паника. Вы понимаете? Ты должен знать, когда приходит это все, ты в растерянности. Ты не знаешь, где что. Но когда ты собран, одет, шлем спасения, броня праведности, пояс истины, щит веры, обувь готовности благовествовать мир. Если ежедневно ты это все облекаешься в это, ты ходишь в этом, то придет день злой, а ты готов. Ты уже готов отразить все раскаленные стрелы лукавого. Ты готов молиться, ты готов запрещать. Уже мысли твои, они собраны. Я спасен, я дитя Божье. Я имею откровение, что я сын Божий, что я дочь Божья. Я наследник Божий. Есть вещи, которые Бог лично говорил в твою жизнь. Ты стоишь на этом, и ты провозглашаешь это в своей жизни. Вы понимаете? Это очень важно. Вы понимаете меня? И еще, послушайте, если Господь сказал, помните, там мы читали, и сказал Господь, переправимся на ту сторону. Если Господь сказал, ребята, нам нужно быть на той стороне, это значит, естественно, не запланировано воле Божьей, чтобы на середине моря ты пошел ко дну. Поэтому спасите, помогите. Бог сказал, я должен сделать это. Я должен завершить это. Поэтому, дьявол, ты не сможешь убить меня, пока я не добегу до конца. Я не пробегу всей моей дистанции. Я не исполню то, что Бог повелел мне исполнить. Дьявол, ты не потопишь меня. Вы понимаете? Все, что Бог сказал, я с Ним соглашаюсь. Поэтому, если Господь сказал, что переправимся на другую сторону, значит, в Его планах, чтобы вы не утонули посредине пути. Так ведь? То есть, стойте на слове Господа, которое Он сказал вам до шторма. Потому что прежде чем начался шторм, Он сказал, ребята, нам нужно быть на том берегу. Это было слово Господа. Им нужно было просто стать на это слово. И когда еще шторма не было, и когда шторм поднялся, говорит, слушайте, Господь сказал, мы будем на том берегу. У Иисуса была вера, поэтому Он посреди шторма, что? Спал. Он Отцу не молился. Вы заметили? Он не бежал к Отцу. Help me, Father. Помоги мне, Отец. Он спал. Почему? Потому что он знал, Отец хотел, мне быть надо на том берегу. Поэтому какие бы штормы ни происходили, я нахожусь в совершенной воле Божьей. Вы понимаете? До тех пор, пока мы находимся в совершенной воле Божьей, штормы от дьявола нас не потопят. Но в этих штормах мы должны правильно вести себя. Мы должны действовать. Угу. Еще очень важно, друзья, убедитесь, что Иисус с вами в лодке. Что вы в одной лодке с Иисусом, а Он не остался на берегу. Как вы можете убедиться? Вы ходите с Ним, вы имеете отношения с Ним, вы имеете близкие отношения с Ним. Он с вами, вы переживаете Его присутствие. Угу. Имейте личные встречи с Богом каждый день на берегу, то есть до шторма. Личные встречи с Богом, личное переживание Бога. Это будет лучшей гарантией, что вы посредине шторма не утонете. Посредине моря во время шторма не утонете.
Вы понимаете, друзья? Все опять сводится к тому, чтобы нам иметь личное взаимоотношение с Богом, личные встречи. Ну, в принципе, все. Я не знаю, полезна ли была для вас эта проповедь, но я вас поймал на том, как мы обычно действуем во время шторма, да? И мы думаем, что порой мы очень правильно делаем это все. Но не всегда, друзья, не всегда. То есть эта история показывает, что нам нужно возрастать и понимать, кто мы есть на самом деле. И что Бог ожидает от нас. Что Бог ожидает от нас. Есть моменты, когда молиться не нужно, а нужно действовать. Молиться нужно до того. Мы помолились, а потом мы действуем. Угу. Поэтому я благословляю вас этим словом. И я хочу, чтобы мы научились просто ходить в вере, в личных встречах с Господом, и взять вот это, и начать провозглашать истины Божьего Слова, и менять обстоятельства в нашей жизни. Небеса ждут провозглашения Слова Божьего в вере со властью сыновей и дочерей Божьих. Возможно, это не сразу произойдет, но вы стойте на Слове, вспомните, опять же, то, что Бог говорил вам на берегу, что Бог говорил еще до штормов. Вот почему так важно иметь личные отношения. Потому что во время шторма там совсем другая ситуация. Там совсем другая ситуация. Вы понимаете? Вот то, что Бог говорит вам до шторма, записывайте. Пророческие слова, пророческие сны, пророческие откровения. Записывайте просто то, что Бог говорил вам. Потому что придет время, когда придет шторм, и вы его не ждете. Никто не ожидает день злой, но он приходит тогда, когда ты его не ждешь. Но если ты не готов, и ты будешь просто потрясен, конечно, Бог вытащит тебя как бы из огня. Конечно же. Но зачем переживать все это? Ведь этот ужас, этот страх, если ты можешь изменить все и выйти на другой уровень для славы Божьей. Вы понимаете? Спасибо тебе, Иисус, что ты на берегу с нами, и в штормах ты с нами, Господь. И я прошу тебя, продолжай нас учить. Продолжай нас учить, Дух Святой. Продолжай говорить в нашу жизнь. Продолжай, Господь. Господь, поднимай мужчин и женщин, которых ждут небеса, их действий, их провозглашений, чтобы они демонстрировали Твое Царство, чтобы они несли силу этого Царства, Господь. Ангелы, которые ждут заданий от нас. Ангелы, которые ждут заданий от нас. Господь, просто поднимай свой народ, поднимай свою церковь, Господь. Поднимай нас и делай нас взрослыми. Поднимай, делай нас наследниками, которые входят в наследие, как сыновья и дочери. Не как дети, не как младенцы, но как сыновья и дочери всемогущего Бога. Есть наследие, которое Ты приготовил для нас. Ходить во власти и в силе Твоего Духа, Господь. И я прошу Тебя, поднимай каждого из нас. Господь, изменяй наше мышление. Изменяй, чтобы мы смотрели на этот мир с перспективы Царства, с перспективы небес. Господь, и помоги нам в наших штормах стоять на тех словах, на тех откровениях, на тех пророчествах, которые Ты говорил нам во время тишины. Во время тишины, Господь. И мы обещаем Тебе всю славу. Мы обещаем Тебе всю славу. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.